Псалом 23, 7 стиха. Поднимите врата верхи ваши, поднимитесь двери вечные, и войдет царь славы. Кто сей царь славы? Господь крепкий, сильный, Господь сильный в брани. Поднимите врата верхи ваши, поднимитесь двери вечные, и войдет царь славы. День воскресения Христа, душа, воспой Господне имя. Вот поднимаются врата, и царь грядет, великий, сильный. Вот двери вечности седой покорно поднимают верхи. Заходит славой царь святой, чье царство и престол навеки. От света дивного лица бежит во страхе тьма с позором. От блеска славного венца в глубинах млечных меркнут зори. К его склоняется ногам сердца людей беспрекословно. Ты искупил нас от греха чистой жертвенной кровью. Ним склоняются века, склоняется весь круг небесный. Твоя пронзенная рука нас держит над отвесной бездной. Хвалой наполнились уста, слились с небесным светлым хором. День воскресения Христа, царь мира во врата заходит. Нет нашей радости конца, душа взлетает ввысь на крыльях. День воскресения Христа, вовеки славься, Божье имя. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени. Аминь.